антибиотиков, гормональной терапии, но состояние ухудшения такое было. Потом взяла на пробу 10 капсул, одну капсулу разделила на 4 части, начала пить, на 5-й день у меня кашель начал проходить. Я начала спать, и вот после этого я вообще не кашляла. Также прошел гайморит, и вот тоже по щитовидке у меня был результат. Я постоянно тоже не высыпалась, проезжала свою установку, а сейчас я вообще не сплю, вечером ложусь, рано встаю и очень бодро себя чувствую.